Європейці одяти обути, а у нас вже протяг генофонд, і Європа повинна збагнути, що пора відкривати другий фронт. Гузяти нам євровалюти що і зробили нам євроремонт. Усі без увечі, як красиві, як нові обої. Ха-ха-ха! Нові приводи Шерлока Холмсена, доктора Ветсона, Он і євроремонтників. Хе-хе-хе! А також життя замечательних людей і победа Євро над Афро. Хе-хе-хе! хе хе Добрий вечір! Починаємо нараду. Перше я хочу всіх поздоровити. Мене тільки що по телефону послали по-англійськи! Тобто нами заінтересувалися іноземні інвестори. Ага, е Сеньку Верю Вилл. Я е -е -е. ловриво! Європа нас чекає! Але ми не можемо висунутись туди в такому багні. Ви подивіться, в нас жі по екрану кріси бігають, а ви дочі брудний, брудни, як і я. А що такое? нас рік не було гарячої води. Так от зробимо красивого євремонтика, таких доларів на п'ятдесят. Ех, я вже по кредиту договорився. значить без процентів, без отдачі. Що? У досі позиції. Так от, значить так, там замажемо, тут підлакіруємо, а всі дірки перекроємо красивим імпресіонізмом у рамках. Ай, як я люблю ремонти, тебе весь час називають хозяїн. А все в останнє время Кузьо. Що ти сказав? Так, <звук> так, ремонт! Сесьято. Хочеться в це свято сісти на повітряну кульку і полетіти куди-небудь. Тобто, ремонт це романтика! Я уже запросил наикращего евроремонтика нашей державы. Ух, Бо она еще Помпеи ремонтувала. Ну, когда тунгусы туда метеорит кинули. Так вот, встречайте. Соня дизайнер. Больный каменщик с мотором. А скорочено – масон. А по должности она прораб. Весь э, сейчас в работу марит. Тобто, встречайте. Маньяк штукатурный и Браво! Браво! Будем делать второй этаж с мансардой, флюгером и швейером. А затем? Чтоб <свеч> <Шаб> дороже было. <свеч> e, ну вот, пожалуйста, вам загулистая логика евроремонта, яку навіть зоологи не понимают. Ну, надеюсь, что нам другий повер на же чердак с воронами и антеннами. Мы на этих воронах пуляем в эфир наше шоу. Ну, тогда сделаем второй этаж униз. них. Что? Так под нами же жбер Ну, и дуже добрый грошенят возьмете. А то знаете, какие расходы на вас чекают. Да знаю, знаю. Долларов на 50. Ой, спасибо, что напомнили. Бо зараз придут 20 человек, таким каждому надо по 50. 50 у карман и 50 у стакан. А ще треба купить иностранный винтар. Э, бо мы нашим не работаем. Так, треба отверз, ривень, теодолит, секстант, астролябию, аксонометрию и клипсидру. А також ведро. А, не слухайте, що? Вона почала калядувати за на своїй ремонтній мові. Затикайте вуха, бо хто це послухає, той перевернеться на цього. Шлямбуля, його будуть долбати, во діри. Слухайте, а не можна ще на ворота шпінгалета зробити, бо крадуть страшенно. Ну, хорошо, допісує ще 500. В общем, все ясно? Подпишите смету! Сто тысяч единиц? Я не понял, вы что, все на пенициллин перераховываете? Ну хорошо, 39 тысяч. Ладно, уговорил, мы согласны. По рукам. Ладно. Но тысячу оставить из должны. Слышал, я какая цифра? У меня, между прочим, не резиновое. Ну что, ничего. Ее заменит ваша зарплата. Шабкозе, мне ведь работал на себе века, папа пив в а другой пив життя житье, на нашей шоу. Значит, так, ремонт, ремонт там, а война по расписанию. Огонь! треба під шумок у мене на даче зібрати масовку, відремонтувати масовську ложу біля теж і вирити оркестровую яму. О. Король в изгнании готовит революцию. Ну ничего, из этого партизанского пограуза сделаем такое шоу, что пилястры впадут на роль мопси. Что тут происходит? А ну пошли вон от пульта Кейш! Видно планом перепланировки пульт аннулюет. А вместо пульта на этом месте будет мраморная будка для тамагочи. А А ты пойдешь нюхать цветы. А ну майна я Это ты майна! Эй, эй, эй! Ш -ш -ш -ш. Только тихо, тихо. А чего тихо? Так надо. А, хорошо. Увага! Починаємо шоу доносики. <клух> О, ей э, я зміняюсь, мікрофончик кудись подівся. У вас він куди заховався. Ай-яй-яй-яй-яй! Ай, У нас така трошки тесна обстановка, тому що ми хотіли з катакомбів зробити люль. І да, такий партизани! Бо любим красу. Що? А це мені дали е, ящик апаратурою подіржать. пока все а Не родите, шоу все равно будет, да! Ла! Серед разброду и шатание стены прикрыть, я гордый маяк заторчить! Серьезно, про Шерлока Холмса и его доктора Ватсона, которые целый день швендуют по Лондону, по оптовых базарах и шукают шпалеры. Ну, на гроб профессору Марианте. Хе -хе. Итак, ума! Ну, встречайте! А -а -а. Как всякий истинный английский джентльмен, доктор Ватсон необычайно бережно хранил свои корни, свои традиции и свой кактус. <Стит> Эх, бег бендушка, Ух ты! бы побрал всех моих родственников! Холф! Ну чем же вам не угодили ваши родственники? А зачем вам это насаждение? Холф, а вы что, хотите стать зеленым вегетарианцем? Я хочу быть лордом! Я пытаюсь пройти в парламент! Холм! Но вы пока и в дверь с трудом проходите! Подождите, подождите, я вам помогу! Сейчас! Холм! Сучок генеалогическое древко! А вы его мутузики будто это кактус на выдании! И словали мне тетушку Полли обормот! Лучше помогите мне! А? <мыв> <гум> Бедная тетушка Мэри! <гум> Я помню, как сейчас как она сидит у камина и вяжет лыка! <Слых> Ай, санчар, побери! Вы, тетка-убийца! Да не расстраивайтесь, вы таков! Хотите яблочко! Отличное попьемоше! Засуньте его себе в яблочницу! Вам верно завидно, что у меня такое разладное гинекологическое дерево, а не то, что у вас жалкий кустик чертополоха. Как могло прийти в голову так вот по бандости. Раз, а! Опять! он! Это все из-за вас! А это не страшно! Это, брат, мой Майкл! Не все время отбирал у меня грудь. А я давно заметил, что у вас отборная грудь. Но я не злопамятный. А И дедушка Джеймс, ну на кого ж ты нас покинул? Пацан, черт побери, вы видели мне что, вендетту? Ну такой кой черт вы гробите всех моих родственников? Вы что, Кезеностро или Кезил настрадал? Простите, Хом! Молчите! А, а то опять что-то поломы А мне пока нужно откорректировать свою родословную. А вы что, хотите найти китайца? Зачем? Ну, мало ли, Вдруг вы захотите эмигрировать в Китай, и вам понадобится дед Хун Вейбин! Мне вас будет очень не хватать, Хом! Хватит кончать, подери, вы что, ничего не поняли? Я хочу бороться с преступностью в государственном масштабе. Поэтому мне срочно нужно попасть в парламент. Ну да, конечно. Там же можно принимать всякие законы. Ну, например, о запрете преступности. Эй, вас, не меня. Какие законы? Вы поймите, в парламенте проще работать. Там преступники всегда под рукой. Ну, есть одна заковыка. Чтобы попасть в английский парламент, нужно быть дворянином в седьмом колене. Ну, так давайте я вам присню и седьмое колено. Не поможет! Но я поступлю по-другому. Какой у нас в Англии государственный строй? Монархия! я присобачу к своему генеалогическому теремцу парочку породистых мяточек, каких-нибудь там ха -ха, саров, там, эмеров или жеров. Сейчас подотыкаю всяких грозьёвков! сравнении со мной принцельский путь, варняшка! Я наверняка стану лордом Тасманом! Британия в опасности! Мы должны сделать все возможное, чтобы я попал в парламент! Все уже давно воруют, а мы с вами сидим и манишкой щелкаем! Сейчас пойдем, принесем воды, удобрений, огородное пугало, одну штуку и привезем башскаутов. А зачем? Для почетного караула у Саксаула. подумал Шерлок Холмс, сделаю из него куклу и пойду с ней по дворам ее королевского величества собирать голоса. катастрофа! По всему фронту работ! Кто-то выпил жидкие обои! А я не знаю, кто. Ай, потвори! За это с Марками супер евро при А я думал, что я буду сидеть шариком, Под японским деревом, а пустинок буду журчать обои. Эй! Слухай, ты там! Давай пиклейте сами жидких обоев, твердые шпалеры, что от бабуси залишилися. Чуете? Бачите, что грунтовка репнулась. Нужно терпиново навести фонтона до фронтона через три плафона. А что это значит? Треба еще тысячу. А это -а уже -а окончательный вариант. Да чтоб я сдох. Так я ж про це мечтаю. <свят> На, сдохни! Поехали! Ш -ш -ш. Только тихо, тихо! Поехали! Зараз привезут и бронированные двери, и меня попросили пробить завод в Толскобайзену. А это не меняет расписание нашего диспозиции. Зараз буду гарячі новини з усіх кінців кінця, які прочитає наш ламінірований возріватель дубовий шандерович. Це ж нефть! Я ж і до нефти докопався! Правильно, бо я настоящий довбонафт. Строителю на заметку! Если вы потерялись в нашем универмаге, то обязательно посетите секцию хостовара. Цинковые белила скрасят ваше одиночество. Врачи предупреждают, если вы стали думать о ремонте, то в организме не хватает мела. Надо срочно пойти и облизать все школьные доски. Это интересно. Первый евроремонт произошел в Риме тысячу лет назад когда варвары сделали перепланировку, не оставив ни одной целой стены. О, это обошлось римлянам во все деньги. И даже пришлось напечатать новых. Как провести отпуск? Как известно, все наши строители уезжают на лето за границу, на заработки. Правильно, почему только у нас должно все разваливаться? мирному населению! Мы врага с тыла! Штукатурьте! Циклюйте его беспощадно! Люди! Тяните проводку! Правильно! А без водки ничего не тяните! А. цик Что ты сидишь, потвора? Всем скажу, цикливать! Давай! Только что Эркер зашел за Эврик и может упустить Алодия. А что это значит? Это значит, что надо еще 500. Ты Ты сказал, что сдохнешь, если все, ремонт продолжится. Так я сдохла, но это не помогло. Надо еще 500. і їх дизайн поверхності міняється з кожної секунди. Але в аморфному болоті нашого невідремонтованого життя стерджать як могутні бензоколонки і замечательні люди. І зараз вони сполохнуть в морду своїм серіалам про їх трудові будні. За долгие годы существования жилище замечательных людей заметно поизносилось и обветшало. Все трещало и поскрипывало. И соседи даже составили график, когда кому держать потолок, чтобы он не упал на голову поскольку в момент составления графика Лев Толстой как раз отлучился в Синод за анафимой, то по графику вышло, что семь дней в неделю потолок держит он. Но это принесло только временное облегчение. Более того, на кухне так дуло из всех щелей, что просквозило всех тараканов и выдуло примус княжны тараканов. А когда Лев Толстой открыл двери вместе со стеной, терпение жильцов, наконец, истощилось. На общем собрании они решили собрать денег и сделать в квартире евроремонт. Поскольку Лев Толстой снова удачно отлучился в Синод за очередной анафимой, жильцы быстренько собрали его деньги. Для производства ремонта наняли известную в городе бригаду передвижников, про которых все говорили, что они полные художники. Передвижники все в квартире передвинули и сложили в угол вместе с жильцами. После чего взяли с них денег на материалы и испарились. Но вскоре вернулись и попросили стакан, чтобы развить в него материалы. После этого работа у них в руках закипела ходуном. Но не сумев удержать в руках кипящую работу, мастера и ее уронили и сами попадали. Возмущенные жильцы потребовали объяснений, но получили только поморки поскольку Лев Толстой в этот раз не успел уехать в Синод за Анафимой, то это была его морда. Обиженные умельцы прервали творчество и удалились за новыми материалами. Остался только бригадир. Это был Петр Первый с кувалдой. Он объяснил жильцам, что поскольку ремонт будет евро, стен в квартире не будет, а будут только окна в Европу. Внимание, внимание! Штаб евроремонта после долгого и кровавого бюджетца наша бригада захватила санузел, кухню, ванну и другие коммуникации мусоропровод. Е -е -е -е! Вам стеклопакет и штаба ремонта! А що це значить? Це <кхе> шифровка. Питають, з якого мрамору біде робити. З цього Бороського, карарського чи мітлахського. Ай прийшла біде, не чиняй ворота. Ой, що це таке? Ви що? Це душ підключили. Та да вистить його! Та да не може, ну. З лувру ще ручку не привезли. Обіду, потворі! Відпугують ранку по шпателю! Только тихо, тихо. А что вы сидите? Шоу уже скончилось. Это я отбываю трудовую повинность в порядке нашего евроремонта. Хорошо, что паркет настылили, а то пришлось бы падать аж на два сантиметра ниже. Внимание, внимание. Говорит, штаб евроремонт нашим войскам удалось наконец сдать противнику первый этаж без кидоделок и потолка. Внимание, внимание! А ну хватит, сдавайте работу! Бо я бачу полный евро, а евреи нам не треба! Во. Ой, какое совпадение! А мы только закончили! на для красоты у правом углу чуланчика сделали не только фриз, но и мраморный антифриз! Так что гоните еще 200! Нет проблем! Считай, Шарик! Триста пятьдесят семь! Ну, это начало. Дорогие друзья! навіть не верится, что мы через все прошли! А? Но теперь у нас есть все! Купидоны, болты курьерки, верблюда, навіть ледное место есть, где да я буду вам лед давать. В общем, уля. ура! Я Я приду предупреждала, что евроремонт только в тишине стоит, а у вас такой квал, у вас не евроремонт, а Ремонт надо делать. А я! Ой, дай! Дай мне 24 тысячи на баубабы, солому и племя слусов. И тему балконы дыша! Я сам-то не сравлю, а ремонт! Наша технічна реставрація закінчилась прямо у руїни. А я бачите, який собі зробив красивий афроремонт. І мене приглашають у Мозамбік за контрактом, щоб я їхній уряд навчив нашому дикунству. Тобто будете в Африці, заходьте до мене у нутрі лева. Хотів би з вами попрощатися, але щось мішає.